Привет, YouTube, привет, сообщество. Сегодня мы с вами будем говорить о Spyderco Military. И материал этот, я думаю, будет разделен на два куска, скажем так. Первая часть будет относительно полезной, а вторая часть будет полностью бесполезной для тех, кому интересно Spyderco Military. Ну а для постоянных зрителей моего канала, я думаю, вы помните рубрику, когда-то такая была... Записки на полях, по-моему, она называлась. Вот это будет как раз что-то подобное. Ну, давайте все-таки начнем со Spyderco Military. В рамках прошедшей небольшой такой, скажем так, концепции тестирования нескольких ножей Spyderco Military, когда не был известен результат предыдущего, мы получили вот примерно такую картину. Если смотреть в целом на картину, если смотреть в целом на составы, если смотреть в целом на сталь, то становится ясно, что, во-первых, что становится первым, понятно, да? 30-ка это, ну, наверное, у Spyderco не самый лучший, скажем так, ну, не самое лучшее фирменное блюдо, мягко скажем, да? Вопросы есть как по 204, так и по М390. И вопросы какого формата на самом деле. Первый вопрос. Если М390 отработала на свою мощность, которую она может показать в рамках Spyderco Military, то как бы вопросов нет. Если все-таки она отработала плохо, то 204, к которой не было вообще-то претензий во время теста, возникает вопрос, почему такой результат, да, то есть может быть все-таки 204 это немножко переоцененная сталь. Ну и 110, естественно, это абсолютно неожиданный результат, скажем так, на фоне того флера, который шел вокруг этой стали относительно других тестов и так далее. Какие выводы сейчас можно сделать? Первый вывод, который можно сейчас сделать: достаточно неплохо бы потрогать М390 еще раз. Второй вывод, который можно сделать: неплохо бы потрогать С90V. Это, кстати, будет, что приятно. И вот после этого можно будет понять, вот эта вот картина, она нормальная, и насколько все-таки адекватен результат 110-ки. Адекватность результата 110-ки мы, я думаю, сможем понять через тестирование Манникса. Я надеюсь, со временем это тоже появится. Парамиля, к сожалению, сразу хочу сказать, то есть достаточно большое количество запросов поступает от людей. Руслан, хочу предоставить тебе на тест парамилю. Друзья, у парамили замок Compression Lock — это для силового реза, в том числе для реза каната, мягко говоря, неразумная идея, мягко говоря. То есть сама по себе конструкция в быту не настолько сильно мешает, как она мешает при резе каната. Постарайтесь понять, те нагрузки, которые нож испытывает при резе каната, они очень редко встречаются в быту, крайне редко. Вот, теперь касательно Military, да, подытожив, что я вынес из всего этого тестирования. Ну, во-первых, тройной клин — это великолепная геометрийная особенность. То есть редкий нож на самом деле имеет одну и ту же нагрузочную, скажем так, вот, прорезательную способность, одну и ту же требуемую нагрузку. В зависимости, в начале ты режешь, в конце ты режешь, в середине на Military это не важно. Это очень сильно приятно, это очень сильно помогает. Второй момент, тоже важный касательно Military. Это вот этот вот участок, скажем так, ее горб. Чтобы было до конца ясно, я вот, собственно говоря, принес перчаточку. Вот здесь есть усиленное место. Это, я считаю, третьей фалангой указательного пальца. Так вот, вот этот скотч при тестировании Military, вот это вот конкретно место, он меняется на каждой сотне, он усилен многократно. И этого все равно недостаточно. Вот это место конкретно раздирает вот такую конструкцию. То есть имейте в виду, что будет с голой рукой. С голой рукой в силовой работе при определенных обстоятельствах Military вам руку гарантированно уничтожит. Гарантированно. Поэтому как бы это нужно иметь в виду. Но точно так же нужно иметь в виду по совокупности эргономических характеристик, по совокупности конструктивных критериев каких-то. Spyderco Military — это нож, который имеет довольно малое количество конкурентов на современном рынке, особенно с учетом 110-ки. 110-ка — это крайне важный
компонент, скажем так, некий X-фактор, который сильно изменил ситуацию. Когда я перед пониманием результатов 110-ки, я готовил, в голове прокручивал материал, исходя из позиции того, что 30-ка, да, она менее производительна, но из состава значительно меньшее количество углерода при сходном количестве хрома, оно все-таки увеличит коррозийную стойкость 30-ки. А это в бытовом плане тоже довольно решающий фактор. Ну, может быть, не до конца решающий, не для всех, но важный. Естественно, нержавучесть у стали должна быть. Она не должна покрываться питингом, грубо говоря, летом, когда ты в шортах, жарко и так далее. Так вот, у 110-ки 2,8 угля, ну, это не оставляет шансов. Но включается ниобий. Ниобий, по крайней мере, из 100% научных, скажем так, материалов четко дает понять, что это материал, это легирующий элемент, который увеличивает коррозийную стойкость стали. Поэтому 110-ку воспринимать как все-таки какую-то полуинструменталку достаточно дискуссионно. Вполне вероятно, что и Crucible, и Spyderco не ошибается, когда говорит, что коррозийная стойкость у железки очень высокая. И в таком плане, с учетом нынешней ценовой политики, у 30-ки, естественно, вариативность очень невысока в плане покупки, в плане гирек на чаше весов в ее пользу. Теперь, что хотелось бы отметить совокупно для всех миль, которые были на тесте и периодически попадают на заточку. Момент номер 1. Сведение ножа на 36 градусах чаще всего колеблется в диапазоне 0,5-0,65. А 0,5 не так часто, чаще всего это 0,6. Это практически всех миль касается, причем М390, 204P по заточке, по клиентским ножам, они чаще чуть-чуть тоньше, чем 30-ка. По 110-ке пока такой яркой картины нет, их не так много пока было. Это первый момент. Второй момент. В целом, это, наверное, самый основной момент, ради которого пишется эта часть обзора. Можно посмотреть, что вот у меня в руках 30-ка, достаточно старая, этому ножу лет, наверное, уже 6-7. И вот относительно новая 110-ка. В свое время поднимался вопрос, что можно было бы изменить в Spyderco Military, чтобы это стало более интересным ножом. Но вот я думаю, будет видно. То есть, во-первых, исчезла вот эта проставка, так называемый бэкспейсер, который очень многих раздражал. Появились бонки, не супер красивые, но тем не менее бонки. Немножко изменилась форма клипсы, она действительно немножко изменилась. Но главное, о чем говорили абсолютно все люди, что всех бесило, это вот эти вот торксы. Они у Military сделаны из какого-то супер материала, который, грубо говоря, слизывается вихой, не говоря уж о дурацких дешевых битах на раз. Именно вихой. У меня слизывались, да много у кого. В принципе, если очень аккуратно работать, повезет, может не слижется, но, грубо говоря, на 110-ке такой проблемы нет. Здесь, если я правильно понимаю, Т10, возможно, Т8. В любом случае, это не Т6, и это уже не слижется. Я ее не разбирал, честно говоря, поэтому по внутренним частям, насколько лучше, хуже сделано, я сказать не могу, но визуально никаких серьезных отличий нет. И отверстие для темляка. Слабое место Spyderco Military. Вот в это отверстие, естественно, ничего особенно толкового не вдеть. Здесь же, как вы можете заметить, отверстие сильно расширено. И это, опять же, плюс. Вот это, наверное, все, что я могу сказать про Spyderco Military. Кратко. Да, естественно, я про вес говорить не буду. Про размер вся эта информация спокойно находится в сети. Если вам действительно интересен этот нож, то... скажем так, вы это уже знаете. Поэтому из важного. Для реальной силовой работы Spyderco Military имеет очень и очень дискуссионную, очень-очень нетипичную эргономику, которую надо учитывать. Это раз. 2. Spyderco Military имеет прекрасно построенный клин с точки зрения среднестатистической современной серийной продукции. И 3. У Spyderco Military есть очень хороший джокер в виде 110-ки, который показал очень хороший результат. Ну и, наверное, друзья, на этом эта часть обзора у нас подошла к концу. Всем пока! В сегодняшнем нашем, скажем так, друзья, если можно так выразиться, да, в сегодняшнем нашем послесловии к обзору Spyderco Military, я бы хотел в какой-то степени отдать дань уважения этому ножу, потому что зима близко,
и скоро все будет не таким, как было раньше. Потому что, мне кажется, нужно поставить точку, есть ощущение некой незавершенности. Как вы, наверное, знаете, это третий материал, посвященный Spyderco Military. Первый был обзор с поганой картинкой, с поганым звуком и с каким-то дебилом в кадре, ну, за кадром. А второй материал был касательно... Там была монетка. Это, кстати, еще вернется. Я надеюсь. В данный момент, ну, это же как бы какой-то... Ну, фрихенд, если можно так сказать. Здесь нет какого-то четкой мысли, какой-то четкой нити разговора. Поэтому я буду немножко летать, как обычно, туда-сюда плавать. И именно поэтому я разделил материал на полезную и бесполезную часть, скажем так. Так вот, сейчас, как вы понимаете, идет некий поиск формата записи. Как думаю, уже многим стало понятно, записать ролик — это не проблема. Проблема сделать это настолько понятным, прогнозируемым и повторяемым, чтобы это можно было делать спокойно, скажем так, вписав в рабочий график. То вот как только все эти моменты будут закончены, будет докуплено необходимое съемочное оборудование и так далее, и так далее, и так далее, и так далее, тогда, естественно, будет вариативность выше, и тогда, наверное, вернется все-таки монетка. Несмотря на то, что это мой любимый формат обзоров, именно про Spyderco Military, он, на мой взгляд, абсолютно никакой. Потому что Spyderco Military — это тот нож, у которого недостатки как таковые отсутствуют. Вы скажете, ну это какая-то фанатская позиция, так не бывает. Я вам скажу так, что бывают объективные недоработки, бывают объективные косяки, скажем так, техпроцесса, да, которые влияют на полет. Но все косяки техпроцесса обычно все-таки растут в рамках денег, которые стоит нож, или в рамках, скажем так, денежно-количественного фактора, что тоже очень важно. То есть, когда, естественно, там очень маленькая партия ножей и выпускается там очень-очень мало серийно, естественно, он не может стоить очень-очень мало или хотя бы сопоставимо мало. Он будет стоить дороже, чем хотелось бы. Это норма. Равно как и Victorinox. Ну, попробуйте изготовить его сами дома, грубо говоря. Сколько вы потратите, сколько он стоит в магазине. Все почему? Потому что, если я правильно понимаю, там 30 клинков в минуту делается или что-то в этом духе. То есть, вот примерно так завод работает. Это, кстати, к вопросу о заводах. На мой взгляд, Victorinox, Wusthof, это, ну, не в том плане, что это одна организация, это разные организации. Это вот тот уровень действительно предприятий, которые в моем понимании, в старом понимании, да, можно сказать, в советском понимании воспринимаются как завод. Все остальное, включая Spyderco, это гараж. Как бы кому чего другого не хотелось. Так вот, Spyderco Military, на мой взгляд, это нож, у которого абсолютно все его, скажем так, все его даже не достоинства, а все его особенности, это именно особенности. И все его достоинства, это все, что происходит от его недостатков напрямую. То есть, вот этот горб, да, который достаточно много мешает кому, он растет из структуры открытия, в первую очередь, ножа. Далее, крупная рукоять, которая, ну, вот есть соотношение длины клинка с соотношением длины рукояти, она, понятным делом, растет из хватов, которых здесь великое множество, и главным образом работы в перчатке. И так далее, и так далее, и так далее, и так далее. Поэтому Spyderco Military для меня нож особенный, который со временем стал любимым. И так выходит, что он стал им не потому, что есть некая компания Spyderco, которая там великая, которая все. Я на самом деле достаточно давно уже не считаю, что хоть какая-то американская компания ножевая является действительно великой. Но считать это одно, а мочь доказать, мочь показать, причем показать безапелляционно, знаете, как бы в рамочку оформить и заколотить. Это совсем другое дело. Но мы над этим работаем, все будет, дайте срок. Вот. Но тем не менее, да, черно-белого мира нет. И есть как бы компании, которые делают так, есть компании, которые делают так. Все эти компании, любая из них хочет зарабатывать деньги.
Ну, это как бы не то чтобы норма, не норма, это вообще не обсуждаемо. Ну, можно же это делать по-разному. Можно разные идеи закладывать и так далее. Так вот, Spyderco Military, на мой взгляд, это идея, воплощенная в ноже. И именно поэтому этот нож стал моим любимым. Ну, далеко не ходить. Вот есть, например, флипперы, да? Прикольно, удобно, классно, комфортно. Не так ли? Ну, согласитесь, это удобно. Согласитесь, это прикольно. Согласитесь, ну, в общем-то, почему нет? Классно. А Spyderco Military так не может. А теперь вот просьба. Мы представим, что здесь нет шпенька, да? Попробуйте это открыть. Вот так. У вас это получится? Вам надо что-то надрезать мелкое. Вот. И закрыл. Здесь тут два положения. Открыто, закрыто. Все. Это первый момент. То есть, как бы то, что Spyderco Military не флиппер, это вообще не важно. В Spyderco Military наличие флиппера или не флиппера в тот момент было абсолютно... Это никого не волновало, на мой взгляд. Сама по себе идея, само по себе то, как нож сделан, да, то есть какие возможности он дает, какие возможности не дает. То есть это... Вот эта вариативность, она заложена изначально конструктивно. А сейчас мы видим то главное, что меня достаточно сильно не то чтобы пугает, но радовать точно не может. Где эта идея? Идея ведь может быть абсолютно любой, друзья мои. Вообще какой угодно. Начиная от великолепного качества подшипников, например, у одной компании. Начиная с совершенно чудовищным подходом, чудовищным в хорошем смысле, монструозно фанатским подходом к допускам в деталях у другой компании. Или, например, абсолютно такой простецкой, я бы даже сказал, такой какой-то вот распашно-рубашеской подходе компании Coltel, когда они там во весь голос орут: у нас качественный замок, у нас там то. Да, все это так. И, в общем-то, и людям это нравится, людям это импонирует. Естественно, человек в какой-то степени со снобистским подходом, он скажет: вы же этим замком своим, вы же им настолько зажимаете в тиски форму ножа, вы зажимаете в тиски определенные конструкции клинка и так далее. То есть вы ограничиваете себя настолько сильно, что не можете, ну и что? Ну ограничивает, но идея есть. И вот для меня вот эта любовь к Spyderco Military, она изначально была, я думаю, неосознанной. Совершенно неосознанной. Она была изначально просто вот, знаете, на форуме Пумганзы там есть тема, посвященная Миле, и там была ссылка на ролик очень давно. Там какой-то парень, очумевший глаза милевода, когда есть желание что-то порезать. В принципе, это вот оттуда. Я мало кого могу назвать, кто бы искренне считал Spyderco Military ножом, скажем так, ну, красивым, что ли, да. То есть я таких людей просто, не очень много знаю. Вот, поэтому я никогда не думал о причинах, почему этот нож стал моим любимым. И почему это длится так долго. И вот сейчас я это вполне четко могу сформулировать. И это же причина, почему вы не видите у меня на канале вот таких ножей. Это, кстати, District 9 Volcano 2017. На тесте будет М390. Потому что вот здесь. Кстати, об этом ноже чуть позже конкретно скажу. Почти в любом китайце. Почти в любом. Сейчас я опускаю подделки вообще, потому что подделки — это отдельный разговор. Я сейчас говорю о собственных дизайнах. Мы все с вами понимаем, какие они собственные. Но смысл в том, что здесь как? Ты в рамках закона? Пожалуйста, нет, свободен. Ну и в рамках какой-то банального понимания, да, общепризнанного понимания. Так вот, на мой взгляд, друзья мои, у них нет главного, что есть у Military. Ни бренда, ни какой-то фирмы, ни какого-то раскрученного имени, ни каких-то диких понтов. Мне на все это глубоко по барабану.
Ну, я не хочу, что называется, бахвалиться, но вы же 6 лет уже меня смотрите. Вы должны были составить понимание, что чуть-чуть в ножах я понимаю, чуть-чуть больше понимаю в заточке. И неплохо режу веревку, это мое главное достоинство. Но главным образом все-таки, да, ребят, там нет идеи. А у меня есть желание заработать денег, я ничего против не имею. Я ничего против не имею, что ребята стараются ставить Титан М390, ставить как бы там какие-то моменты, чтобы каждому дать понять, вот смотри, у нас качественно, то же самое и дешевле. Покупай у нас. И неофит, выбирающий телевизор в ножевом мире, он изначально, априори, по умолчанию, в самом-самом начале выбора делает чудовищную ошибку. Но он на то и неофит, чтобы ее сделать. Он по-другому сделать не сможет. Это нормальный методологический принцип выбора. О нем мы, кстати, будем еще говорить. Но я-то не неофит. Мне-то это зачем? Я ведь знаю, сколько стоит сталь, насколько титан дороже алюминия или, образно говоря, G10. Что себестоимость ножа, себестоимость материалов, это, играет, конечно, какую-то роль, но не самую первую. Мне важна идея. И вот очень интересный, очень прикольный нож, реально прикольный. Он никогда даже рядом не встанет на один уровень вот с этим. Не потому, что он режет хуже, или металл у него там не так оттермичен. Нет, потому что в нем нет идеи. А в миле она есть. Как я сказал, есть ощущение, что скоро все изменится. Изменится полностью миропонимание, изменится полностью мироощущение. В рамках нашего увлечения, естественно. Поэтому моя последняя ода королю. И когда вы это слышите, друзья мои, вы не забывайте, вы сейчас слышите человека, который бесконечно и преданно любит Spyderco Military. И пронес эту свою маленькую любовь через годы. И будет любить этот нож всегда. И я очень люблю компанию Spyderco. Как я уже сказал, каким бы это ни было гаражом, каждый делает свою работу по-разному. И мне нравится, как ее делает компания Spyderco. И пара слов про этого милого товарища. Вот если бы ребята, которые делали вот это бы не сделали, если бы это был не флиппер, если бы это был просто вот этот чудовищно прекрасный шпинек, я без сарказма, я бы, наверное, его себе купил, но история не терпит сослагательного наклонения. Если что-то не понравилось, друзья, в этом формате, вы мне напишите, пожалуйста, потому что для меня это новый опыт в какой-то степени. Но я хотел высказаться именно в этом ключе. Я это сделал. Вот это, кстати, я думаю, возникнут вопросы, зачем так намотано. Сейчас в данный момент идет тест довольно любопытного ножика, который имеет настолько... Я не знаю правильный термин в этом случае. Понимаете, я не могу сказать, что это плохая эргономика. Это будет неверно, потому что эргономика хорошая. Но есть же да? В общем, об этом мы будем говорить отдельно. Спасибо за просмотр. Пока.